Всем привет! И сестрички снова с вами. И сегодня мы хотим Чё? Говори. Мы хотим сообщить, что мы едем в следующих видео на море. В следующей серии. На море. Да. И это у нас будет сегодня. 5 часов. Да, следующее видео. Может, мы что-то снимемся очередную. Но сегодня будет видео, как мы едем на море. Может, мы там покажем, как по горах катаемся. Да. Мы, если что, с Дашей поедем, но сейчас Даша пошла домой. Ага. Всем пока. Всем пока. Ждите новых видео.